Представляешь, я думала, что я снимаю. Девочки, смотрите, у нас поступление по наборам Пандора. Мы получили разные модельки. Здесь будет, по-моему, разновидности 4, если я не ошибаюсь. Здесь они также будут в черных коробках. Там еще коробка. В общем, 4 расцветки будет. Обязательно. Все белые. Один цвет. Да, покажем. Пока есть время. Вот здесь тоже. В общем, 4 расцветки. Розовая, голубая расцветка, белая расцветка и черная расцветка. Давайте посмотрим, что в этой коробочке. В общем, значит, они в этой коробке. У нас повторное поступление на наши самые ходовые кейсы, которые очень быстро разбирают. Эти кейсы идут на 12 слотов, сверху они обшиты кожей. Это стекло, с ним нужно, конечно же, обращаться очень бережно. Так, далее покажу изнутри. Подушечки. И вот в комплекте идет такой ключик, можете на замок закрывать свой кейс. Доступно к заказу. Девочки, покажу я вам вот такие вот наборы Chanel в люкс качестве. Здесь очень красивая комплектация. Смотрите, здесь в комплекте, значит, идет платок в полной комплектации в люкс качестве. Также идет кошелек тоже в полной комплектации. Кошелек и платок в люкс качестве. Так, наверное, я платок отсюда вытащу. Так будет удобнее. Смотрите. Здесь, значит, такой вот платок в такой коробке. В комплекте у нас идет талончик, визитка. Очень красивый платок. Очень красивый, смотрите. Расцветка, конечно, бомбовая, девочки. И сейчас покажу вам кошелечек. Коробка. Тоже у нас здесь идет визитка. Чехол. Вот такой вот кошелек. Красивый набор так получится. Обязательно на нем, ну, в общем, на этот набор завтра будет отдельная рассылка. В общем, вот такая вот красота.